дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Нужно выбираться отсюда. Нужно поскорее вернуться в клетку. Нужно выбираться отсюда. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Какого черта? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. А? Так, погоди-ка.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Кто это там шумит? Живо открывай дверь. Где ты, черт возьми?